Мы привыкли смотреть на тело свое, как на неотъемлемую собственность, но это крайне несправедливо, потому что тело наше – Божие здание. Молитва святого праведного Иоанна Кронштадтского. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою,
во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с обезначальным Твоим Отцем
и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляя всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитися, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем, и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитеся, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Единородный безначального Отца, едине исцеляй всякий недух и всякую язю в людях, яко помиловал мя еси грешного, и избавил еси мя от болезни моея, не попустивее развитеся, и умертвите меня по грехам моим. Даруй мне отныне, Владыка, силу твердо творите волю Твою, во спасение души моей окаянной, и во славу Твою с безначальным Твоим Отцем и единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.